Місто Марії, наш Маріуполь, знищена мрія, зірваний купол, мирний, а з неба градом вогнями сипле на землю, ворог без тями, місто на попіл, попіл у серці кожного з нас, не стихаючи б'ється. Місто Марії, о сили небесні, з попелу цього місто воскресне. Наш Маріуполь, воля як зброя, люди як море, ці люди герої, люди зі сталі, люди відважні, страшно не вмерти, зламатися страшно. Наш Маріуполь. Ну, уже 2 года Нет, в сентябре будет киевлянка. А вообще я из Мариуполя. Я понял. Это Злая? это как они говорят, русский город, да? Нет, это никогда не будет русским городом. Никогда. Мы море свое не отдадим никогда. А чё вы смеетесь? Я не смеюсь, я вас слушаю внимательно. Мариуполь это только украинский город. Ну, я-то Я это там знаю. прожила 62 года. Я-то и, это знаю. Но не все же так думают, правильно? Ну, не все, но это ихняя проблема. Вот, Чемодан, вокзал, Россия. вот Кто если бы это загрузит? не было бы проблемой, было бы все намного проще. Ну, а проблема в чем заключается? Мне интересно. Вот здесь. А у кого? Ну, тех, кто говорят, что Мариуполь это русский город. Это у меня. Но вы же Это не я говорите, не что знаю. русский город. Вы же говорите, что он никогда не был русским. Конечно, не был и не Я же вам только что сказал, что проблема у людей, которые говорят, что Мариуполь это русский город, находится вот здесь. Ну да. Вы меня не слышите. Нет, я услышала, я просто, извините, я просто негатив перенесла, только что разговаривала и просто эмоции еще не переключила, А с извините. кем вы разговаривали? Ну, с кем? С этими, Да. с балатышами. Не-не-не, с россиянами. Ну, балатыши. Они же на болотах живут. Ну, я их руснявыми называю. Они обижаются, но я их так называю. Я, по-другому не могу. Они убили мою жизнь, они убили мой город в Мариуполе, они убили все во мне. Да, к сожалению. Я была активным человеком, у меня была жизнь, а теперь нет ничего. Ну, в Киеве не могу построить. Пытаюсь, не могу. Все чужое, все не мое. Благодаря Нет, детям это живу в ваше. шикарной квартире. Это ваше. Это Украина. Почему? Ну вы же в Украине остались, не уехали на Россию. Да. Поэтому вы находитесь у себя на земле. Но это единственное, что радует. Вы знаете, когда меня вывозили и привезли на пункт, и мы пошли туда, мы выносили месячного ребенка в переноске, и мы пошли, там нужно было водичку детскую взять, все. И я подошла к этим пунктам. Они говорят, Ростов и Донецк. Я поворачиваюсь, говорю, нет. И водитель нас угнал. Он просто.
Он так мягко сказал: девочки, садимся в машину. Нас было 6 женщин. И он начал гнать. Ну, это было 28-го будет годовщина. 28-го, и он мне кричит: посмотри, за нами не гонятся. И я понимаю, что он нас угнал. А я ему кричу: Саша, Саша, там же рация, они догонят. Я понимала, что они расстреляют нас. Ну, тогда еще они не были такими умными. Сейчас. Они тогда еще не были такими умными. И мы проехали до Запорожья. Вот так. Простите, я не представился. Меня зовут Олег. Как вас зовут? Меня Ангелина. Ох, какое необычное для Украины имя. Да, еще и мои годы. Где папа нашел, удивительно. А вы откуда? В настоящий момент или... Ну, как хотите. Я живу в Германии. Очень. А вообще россиянин. Я москвич. Меня вывозил из Мариуполя, может, слышали в СМИ, в Мариуполе погиб Мантас, литовский режиссер. Не всплывало нигде у вас? Нет, к сожалению. Нет. Ну, вы можете в гугле забить. Очень много людей погибло тогда в Мариуполе, вы же знаете. Нет, нет, он именно пришел за мной, выводил нас, вот это 6 женщин, с месячной Алиской в переноске мы бежали. И он взял эту паскудную сумку, будь она проклята. Она была вот такая. Тогда же была очень холодная весна. И я почему-то собрала теплую пижаму, 2 свитера и лосины теплые. Вот такую, ну, документы от квартиры, права на машину забыла. Это самое. Ну, машина уже там легла. И он одел ее вот так, сумку эту. А эти гребаные замки набили ему вот здесь и вот здесь синяки. И когда нас арестовали, они признали его снайпером и застрелили. И через 3 дня выбросили. Там вот такие помойки были, но никто же ничего не убирал, просто на помойку. Вы зайдите в гугле. Литовский. Погибший, никогда не запомню его фамилию. Вот мне стыдно, этот человек погиб, а я не могу запомнить его фамилию. Мантас, литовский режиссер. И вы все прочитаете. Я понял. Ему было 45 лет, а мне 62. И я до сих пор не понимаю, почему так. Ему бы жить. Я средний обыватель, я простая женщина, а он такой был талантливый. Простите. А вы уехали из Мариуполя до того, как разбомбили театр или после? Нет, после. Я выехала 15-го, в начале апреля. А как они могли бомбить театр, если там даже на асфальте было написано, что дети? Вот давайте, вы же адекватный, нормальный человек. Я когда училась в институте, мой профессор говорил: разложи любую ситуацию логически, и ты максимально найдешь правильный ответ. Вот давайте с вами, вот русские СМИ писали, что это там Азов, откуда у них самолеты, ну это не важно. То, что русская СМИ пишет, это не важно. Вот давайте с вами разберем. Вот Мариуполь. Видите, да? Мариуполь. Сзади Ростов. Это Россия. Вправо Донецк.
14 года ДНР. Влево море, Мгм. Ейск, чуть левее Бердянск оккупированный. И прямо идет 110 километров оккупация до Полох. Как могли самолеты прилететь? Ну вот скажите, как? Все оккупировано было вокруг, прилетели российские самолеты и сбросили на драмтеатр. Зачем? Я не знаю зачем. Я вам показала, как это было, карту всю, оккупации, как могли самолеты прилететь. У Азова самолетов не было. Они бегали там с автоматами, еле отстреливались. Откуда у них авиация? Ну, Азов в это время сидел в подвалах. Нет, они Азовстали. еще не зашли. Еще не зашли? Когда драмтеатра, они еще не зашли. Они позже, в апреле зашли. Нет, это было 20, по-моему, 4 марта, что-то такое. А ребята зашли где-то в конце апреля или в середине, что-то так. А вот вы, как очевидец этих событий, действия именно, он же тогда уже был полк Азов, да? Он всегда был полк Ну, Азов. сначала был батальон, потом полк, сейчас уже бригада, насколько я знаю. А вот тогда что они делали в Мариуполе? Ну, то, что видели вы. Я видела, они мне привозили батоны хлеба, когда хлеба не было. Я резала пополам эти батоны, разносила по соседям и говорила: тук-тук, у кого хлеба нет, возьмите. Это было последнее. Они привозили мне хлеб. У меня сын офицер. Он не связан с Азовом. Совершенно. У него другая была. Но они знали, что я мать офицера, потому что, когда началась война, я выгребла все, что у меня есть, привезла им в полк и сказала: вот, это моего, ешьте. И они привозили мне хлеб, а я раздавала соседям. И когда еще оставался газ, когда нам не отключили, я порезала на такие маленькие кусочки, пожарила сухари, а потом их раздавала. Это я сейчас такая, а то была вот такая. Я ела 3... Отъелись. Да, отъелись, а что? Простите. Нет, нет, я понимаю, это нет, не потому что отъелась, я немного ем, это реакция организма. Я за 2 месяца потеряла 15 килограмм. Я понял. А Мы вот готовили смотрите, еду, как ваш Путин сказал, на он не мой. барбекю. Извините, на барбекю, как он писал в СМИ. Мариуполь готовит еду на барбекю. Да, у меня это барбекю было забито вот здесь, на щеках, черным. Я выводила месяца 3. Это было забито все от костра. А скажите, пожалуйста, ну, если можете ответить, если нет, нет. Почему Ну, именно полк Азов считают, ну, какой-то вот такой нацистской там или националистической? С чем это связано? вы знаете, это, наверное, какая-то пропаганда. Я прожила с ними, я мариупольчанка. Я прожила с ними всю жизнь. Вот они стояли полком или полком, я не знаю, как правильно. Вот там у них рядом с городом было. Мы никогда ничего не ощущали. У меня подруга умерла вот в Мариуполь, вернулась дурочка, заболела, ну, не спасли. Мгм. Она врач-стоматолог высшей категории, 56 лет, это ужас. А сын ее Виталик, ну, мы вот с таких я его знала.
Он очень такой мальчик, капитаном ходит дальнего плавания уже давно. И вот, приходя из рейса, он всегда помогал азовцам. Покупал собак, какие-то деньги, но что-то его тянуло. Но не могли же они быть такими конченными, чтобы такие нормальные ребята к ним тянулись. Ну, как вы думаете? И мне, я вам клянусь, за всю свою жизнь в Мариуполе, я вообще их не ощущала. Они были, они где-то, да, полк Азов, там ты. Нет, а тут они прямо стали убивать Мариуполь. Ну, это И бред. все стали Это нацистами, бред. и все со свастикой и прочее, прочее. Вы знаете, что Япония официально занесла то, что Азов стоял когда в Мариуполе, занесла в кодекс Бусидо самураев. Нет, я не знала. Правда? Да. Они стояли, Это они впервые в стояли истории. 86 дней. Я знаю. Вы знаете, уклон им большой. Я не знала. А это можно где-то найти. Найдите, И... посмотрите. Японцы их подвиг оценили именно так и внесли его в кодекс самураев Бусидо. Ну, значит, не такие плохие были. Я не верю этому всего. Я там была, понимаете? Я была там 2 месяца. И я видела все. Но вы знаете, что такое самурай, что такое кодекс Бусидо? Да, я знаю, что это. Кодекс чести там и всего остального. Да. Я читала об этом, я знаю. Но тем не менее. Вам спасибо. И вам Вам спасибо. было приятно пообщаться. Берегите себя. И вам за хорошую беседу. Обычно здесь как встретишь какое-нибудь быдло пьяное, которое... Вот почему-то у них 3 состояния. Пьяный, первое, лежит, и обязательно торс голый. Но он далеко не Но он же не Тарзан. может что-то еще Он показать. далеко Там не не Тарзан. работает, поэтому торс. Удачи вам. Берегите. Спасибо. Місто Марії, о сили небесні, з попелу цього місто воскресне. Наш